Сегодня уже переходим от этой части передней водительской. Здесь я уже прихватил все как надо. Вот эту часть прихватил. Осталось еще вот там и вот там. И еще обнаружил вот это полностью выгнило. Тоже будем здесь менять. Ну, уже чуть попозже. Закончили здесь уже варить. Все повырезали, все побирали, начинаем очищать. И потом будем переходить на вот ту часть, где уже повырезался. И передок там остался, ну, там не так критично. Вот и все. Тут все поварили, все зачистили, поубирали. Будем сейчас промовиливать. Уже все почистили, это сделали. Будем переходить туда.